Всем привет, кто смотрит мой канал. Ну вот у нас очередная Corolla 150-я. Приехала, мотор 4ZZ. Разобрали частично двигатель, вытащили. Но при изъятии блока из моторного отсека у нас возникла проблемка с гранатой. Гранатка внутренняя вот эта у нас не дает вытаскивать. Пришлось ее слить масло с коробки, выщелкнуть ее из коробки и вот так выдвинуть сюда. Только так смогли. Ну и сцепление у нас в аккурат под замену. Выжимной у нас болтается. Муфта вот это вот у нас скользящая. Видно, что газы прорывались, так как забит был глушитель. Вообще напрочь. Кому интересно, ВКонтакте можете посмотреть. Много интересного наковырял. Вот столько у нас на гору. Он частично присутствует, частично вымыло его. Но масло у нас с краплениями железа. Ну и ГРМ. Хозяин сказал, что тут уже меняли, но я все равно купил новое все, потому что неизвестно, что тут у нас и как. Вот такой нагар. Ну и вот на датчике коленвала видно железо. Вот оно, сколько его. Бугельки у нас вот такого цвета. Ну и что еще интересно? Кислородник у нас, не знаю почему, но мне кажется, вот эта обманка стоит. Сейчас попробуем выкрутить и посмотрим. Смысл ставить вот сюда обманку, если обманку надо делать после катализатора. Да, обманочка у нас стоит. Вот она. Ну, это как бы неправильно. Надо не сюда делать. Ну и сцепление у нас. Мотор когда вытащил, и вот лепестки почти так же стояли. Открутил корзину, она всего лишь отошла на миллиметр от маховика. Так, ну и вот сам у нас блок. Ну и поршни у нас вот так болтаются. Все четыре. Все четыре поршня у нас толкаются вот так. Вот так вот болтаются. Ну и вот у нас маслонасос какого цвета. Тоже сейчас вот масло насосик снял, и в масле у нас сразу железо побежало. Ну и вот сами клапана. Нагар вот такой. Сразу видно, что мотор масло хавает. Вот особенно 4-й цилиндр. Вот какой большой нагар. И тут, в принципе, у нас вот так вот. Вот такого все цвета. Ну, это, соответственно, все вымоем. Ну и по самому двигателю. Вот так вот все это бежало вот здесь. Весь двигатель вот в таком состоянии. Все это будем мыть, чистить. Ну и вот здесь вот видно, что у нас вот это место мешает вытащить блок. Наверное, вот так отпилим, чтобы ставить без проблем, чтобы граната больше у нас не мешалась. Так, ну и еще сейчас покажу, что мы вчера наковыряли из глушителя. В глушителе у нас было вот это вот все
Вот целый пакет вот этой фигни. И когда машину я завел, просто ужасный был. Ужасное шипение. Потому что глушак был забитый. Ну и хозяин еще говорил, что машина очень плохо тянет. И вышибает... Фу, блядь. Стекловато или что это такое? Вышибает муфту скользящую. Ну и кому интересно, номер телефона. Быстрое имя ВКонтакте. Кому интересно, вчера про то, как я доставал, ищите меня. Будет интересно. Ну и всем пока.